Всех стать играем гимн Украины. Сегодня в Мариуполе проходит первый открытый всеукраинский турнир в памяти заслуженного тренера Украины по боксу. Владимир Николаевич, это наш боевой товарищ, который мы с 1992 года начали совместную скажем, тренерскую деятельность. У Владимира Николаевича более сотни учеников, которые являются действительно призерами, победителями Европы, мира. Значит, соответственно, ему есть чем гордиться и о нем будет память жить вечно, в его делах, в его учениках. И потому сегодня наше управление учредило приз специальный и хочу еще раз вручить. Данилу, ему очень лучше, очень... Данилу Попову, он памятный такой подарок, и благодарственные письма его родителям. Задача чемпиона Украины, его пример. Вот все, все неудачи этих пацанов за 20 лет тренер переносит через себя. Для тренера боксерский зал это храм, поэтому и я вас занимаю. Здесь нужно, конечно, приходить где-то и чистой совести, и чистой И тогда все Вы таланту и мужеству знаете цену. Пусть другие научатся вас понимать. Да разве сердце позабудет того, кто хочет нам? в люди, кто нас выводит в мастера. В нашем турнире присутствует 75 участников из 9, представляющих 9 команд. При этом очень приятно, у нас присутствуют представители Молдовы, то есть города Кишинева, очень хорошая команда. Сегодня вот первый раз стоит. И вот такой зал. Очень красиво, во-первых. Во-вторых, понравилось открытие. Все не ожидали прямо, прямо так шикарно. Ну как, были мы на свинане, но не прямо так, чтобы отлично, отлично, отлично. показали все, что красиво. Давай. Со счетом 0-3 победу одержал представитель «Синего угла» Шпак Виктор. Мариуполь. Будут продолжаться три дня, то есть -го, 16 -го числа на у нас финалы и 17-го числа в в 11 часов нас ожидают очень, очень яркие, очень красочные бои финальные, потому что боксировать будут взрослые боксеры, молодежь и элита. Yes, yes. yes.